Здравствуйте, дорогие ребята и уважаемые взрослые! Сегодня в очередной раз я хочу познакомить вас с новыми книгами, которые поступили к нам в библиотеку. И как всегда, я начну с книг для самых-самых маленьких. Книга Анны Казалис «Мышонок Тим идет в детский сад». Про смешного и обаятельного мышонка Тима. Поможет малышам общаться со сверстниками и справляться с трудными ситуациями. В этой книге мышонок Тим узнает, что в детском саду весело и интересно. «Мне понравилось в садике», – шепчет он папе. «Я играл, рисовал, пел, ел, спал, снова играл. Воспитательница очень хорошая, а завтра я снова сюда приду». Сборник стихов Агнии Барто «Было у бабушки 40 внучат» вошли знаменитые стихи «Любочка, я расту», «Вам не нужна сорока» и многие другие, которые на протяжении десятилетий нравятся детям. Да и как не полюбить эти легкие ритмичные строки, которые запоминаются сами собой и остаются в сердце на долгие годы. В огороде, вот беда, поселилась лебеда. Бабка ахнула, поди-ка, и не видно, где клубника. Я повыдергаю траву, уничтожу лебеду, на нее найду управу, 40 внуков приведу. 40 внуков, ровно 40, засучили рукава. С ней расправишься не скоро, ох и цепкая трава. Но повыдергали траву, поработали на славу. Бабка ахнула, поди-ка, ишь какая благодать! Только где моя клубника? Что-то ягод не видать. Для ребят, которые учатся читать, я хочу порекомендовать книги сказок из серии «Крупные буквы», которые называются «Любимые сказки» и «Русские народные сказки». Эти книги адаптированы для обучения чтению. Слова в книгах написаны большими буквами и разбиты на слоги с ударением, что сделает занятия легкими и увлекательными. Книга «Кротик-тортик» о веселом кротике и его друзьях. Крупный шрифт, яркие иллюстрации, увлекательные сюжеты сделают чтение интересным. Солнышко разбудило кротика рано утром. Оно спешило первым поздравить его с днем рождения. Кротик вырвался из норки, умылся, почистил зубки и причесался. «Интересно, что мне подарят друзья?» – подумал он. А если вам тоже интересно, тогда прочитайте эту книгу. Вы когда-нибудь слышали о полезных сказках? Если нет, то я советую вам прочитать книги Корнелии Спилман «Когда я злюсь» и «Когда я забочусь о других». С помощью этих книг ваш ребенок научится справляться со своими эмоциями, узнает, что нужно делать, чтобы не обижать других, и о том, что окружающие его близкие люди нуждаются в уходе так же, как и он сам. Умную собачку Соню из книги Андрея Усачева «Знаменитая собачка Соня» давно знают и дети, и взрослые. В этой книге долгожданное продолжение истории про Соню. Она подросла, но все такая же обаятельная, любознательная и, как прежде, ломает голову над самыми разными вопросами. Что значит быть взрослым? Откуда берутся мысли? Зачем нужны деньги? Что такое любовь и дружба? И хоть правильные ответы Соня находит не всегда, но главное, что она их ищет. А если долго ищешь, то рано или поздно что-нибудь хорошее найдешь. В книгу Юрия Сотника «Дрессировщики» вошли самые известные рассказы замечательного детского писателя. «Как я был самостоятельным», «Гадюка», «Дрессировщики». Герои Сотника – веселые и предприимчивые ребята, попадающие в невероятные переделки, но они никогда не унывают
и всегда готовы прийти на помощь другу. В серии книг «Неклассное чтение» издательства «Росман» вы найдете художественные произведения из списка литературы, рекомендованной для внеклассного чтения в начальной и средней школе. В нее входят замечательные детские книги любимых детских писателей. Это книги Александра Милентьевича Волкова, «Волшебник изумрудного города», «Семь подземных королей», «Урфин-Джюс и его деревянные солдаты». Книга Виталия Губарева «Королевство кривых зеркал», Лазаря Карелина «Старик Хоттабыч», Редьярда Киплинга «Маугли», Сельмы Лагерлёв «Чудесное путешествие Нильса с дикими гусями», Эрнста Гофмана «Щелкунчик и мышиный король» и многие-многие другие. Если вас заинтересовала наша информация, то мы ждем вас в нашей детской библиотеке.